Які за своє життя вчинили багато лихого, скоїли не один злочин. Часто до таких ставляться не дуже добре, якщо не сказати зневажливо. До них немає віри, їх не люблять і навіть не поважають. Це засуджені. Вони порушили закон і потрапили за колючий дріт. Багато хто їх вважає пропащими. Да не все. Ось вже майже 9 років поспіль щосуботи Сергій Широких прямує за одним і тим же маршрутом. Здавалося б, що може відвідувати людина у свій вихідний день із такою постійністю? Варіантів чимало, але шлях Сергія пролягає до сумської виправної колонії номер 116 Йде він сюди добровільно. Кожного разу його шлях наповнений роздумами, переживаннями, очікуванням чогось нового. Сумська виправна колонія номер 116 середнього рівня безпеки заклад режимний, вимагає чіткого порядку і дисципліни. Тут відбувають термін покарання засуджені чоловіки за скоєння тяжких злочинів. Є і вбивці, і насильственне преступлення, грабіжі, розбої. В наших учреждениях це тяжкі, особливо тяжкі преступлення відбувають наказання, ті, які повторно совершили у 1992 році. З колишнього ЛТП, лікувально-трудового профілакторію, заклад перепрофілювали в колонію загального режиму. А в 2000-му – у виправну колонію посиленого режиму це був час, коли в системі виконання покарань відбувалося реформування у государстві було прийнято рішення вивести систему виконання наказань із під підчинення МВД. и сделать самостоятельную структуру. Был переломный период, когда система самостоятельно начала развиваться и начали появляться новые методы перевоспитания осужденных. Учреждения становились более открыты для общества. В системе МВД это была полностью закрытая структура, куда ни журналисты не могли пройти, Неправозащитники встречи адвокатам тоже надавались, но очень редко. Как правило, осужденным, которые в местах лишения находились, практически с адвокатами на то время они не встречались. С адвокатами встречались только на стадии проведения следственных действий. Ну а потом уже начали вноситься изменения уголовно-исполнительный кодекс. Вышел новые правила внутреннего распорядка, и система начала преображаться. я рос в 90-е годы. Мое окружение, моя дворовая компания, те люди, которые меня окружали, мои ровесники, каждый мечтал стать либо бандитом, либо милиционером. Я попал в категорию, хотел стать бандитом. То есть вот так я и жил, наверное, потому что время такое было, что каждый хотел как-то выделиться, каждый хотел доминировать, хотел был первым, сильным. Вот это были такие годы. Я как раз жил в ту эпоху. Мое детство проходило в таких дворовых компаниях. В то время были сборы, стенка на стенку, район на район. То есть я в этом все участвовал. То есть у меня было такое окружение, каждый хотел сидеть в тюрьме. Может где-то и по-другому было, но вот во всяком случае, в той местности, где был я, мои какие-то знакомые, мои друзья, ну были все такими. Поэтому у меня выбора не было. Когда я попал служить по распределению учреждения исполнения наказаний. Первое, с чем сталкиваюсь, это общество осужденных, которое там находится. Оно поделено на свои касты определенные. Есть люди, которые практически социально неадаптированные в обществе, так называют их, которые грязные, не хотят за собой следить. Есть там категория людей, которые хотят работать, зарабатывать деньги, случайных людей, которые попали туда. Есть категория, конечно, те, которые умышленно туда попали за умышленные преступления. Что я понял, чтобы находить общий язык с этими людьми, и чтобы они тебя понимали, ты как сотрудник не должен их выделять абсолютно ни на какие касты и ни на что. Некоторые сотрудники вот поддаются под это влияние массы осужденных, и они это делают неправильно. Со временем они оттуда уйдут работать, потому что они начинают выбирать этих людей, отделять их одного от других, а мы не должны этого делать, потому что мы должны каждому находить индивидуальный подход, независимо там он э как они между собой себя отделяют. Если с такими методами подходить к осужденным, тогда администрация колонии и зарабатывает свой авторитет, тогда независимо, какой он осужденный, как, кому он себя причисляет, он будет тебя уважать, а если он будет тебя уважать, он и к тебе будет прислушиваться, он будет тебе видеть человека, который сможет помочь. 1998 году я пошел в армию. До армии воровые команды, сборы район на район. Пришел с армии, немножко уже начало что-то меняться, но еще не особо. Компания все равно та же осталась. Мы не поменялись. Начало в нашей жизни уже появляться алкоголь, иногда наркотики. Мы начали заходить в наш двор, в наш район. Много наркоманов, людей, употребляющих наркотики. Мы под влиянием этих 90-х годов начали как-то близко общаться. Мои друзья все решили попробовать сварить наркотики на одной квартире и у колодца а я в тот момент пошел по своим делам куда-то ли домой покушать и когда я пришел я опоздал на это мероприятие они уже закрылись там и уже когда меня пустили они уже были под влиянием этого зелья я уже понял после что это было как раз то как раз мне бог уберел, уберег от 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 этого потому что те вот как раз те ребята которые поучаствовали в этом именно в этот момент то есть они пошли еще серьезнее по наклонной, чем я даже. Намного серьезнее. Тех ребят, некоторых нет уже просто в живых, а некоторые по тюрьмам да по лагерям уже неоднократно по четыре ходки сидели в зависимости такой страшной. Меня просто Бог уберег на тот момент. Хотя все равно потом я был страш алкогольной зависимости. нету черных красок. Туда заходишь, там светлые тона. Это тоже на психологию человека влияет и не угнетает, самое главное, как личность. С чего мы начали там? Я понимал, когда был первым замом начальника учреждения, что надо сначала сделать быт осужденных, Нормальным. А потом уже, когда сделаны быты, тогда можно проводить воспитательную работу. Мы могли уже приводить нормы содержания осужденных согласно тех норм, которые им положено. Мы могли уже делать в каждом отделении комнаты для проведения воспитательной работы, что немаловажно. И начались первые шаги воспитательной работы. Начали работать с различными конфессиями. Учреждения стали открыты для всех религиозных, те, которые носят позитив те, которые несут добро, и после общения с которыми человек действительно меняется. такая жизнь. Я не могу вспомнить, чтобы меня что-то пугало тогда. На 180 градусов голова работала в другом направлении, чем сейчас. Полностью, совершенно. Мне тогда было не надо ничего. Не ни учиться не надо было. Я учился в училище, именно в этом училище, по одной простой причине. Потому что оно было рядом возле дома. чтобы ну, чтобы недалеко не ходить. И все. А на кого я буду учиться? Кем я стану после того, как выучусь? Абсолютно мне не интересовало. Вот, ну такое, какие-то, я не знаю, может, какие-то какие-то больше животные инстинкты, ну или как это назвать. Ничего не надо было. И ничего не боялся, ничего не думал. Жил одним днем, а завтрашним мне абсолютно не думал. Было, конечно, и жестокость. Занимались мы очень такими нехорошими делами. Били других, били себе подобных. Стыдно вспоминать о таких делах. исполнения наказания стали более открытыми, это стимулирует всех. Это осужденные знают, что в любое время могут приехать правозащитные организации, может приехать адвокат, к которому может обратиться. Соответственно, и сотрудники понимают, не все есть среди сотрудников таких, от которых надо избавляться, и мы от них избавляемся. Те, которые неправильно себя ведут с осужденными где-то превышают свои полномочия какие-то я к этому очень категорично отношусь всегда можно словом любого человека независимо какой там он какое бы там он не совершил преступление, всегда можно словом найти общий язык с ним и просто каждому осужденному надо находить индивидуальный подход независимо какой статус он в обществе занимает. Благодаря тому, что на сегодняшний день у них больше времени заняты, в свободное время они могут посещать богослужения. Это очень положительно влияет на каждого осужденного. Такая беззаботная жизнь когда смотрели множество тогда было фильмов про рэкет про рэкетиров. вот я сильный я пришел на рынок я сказал вы мне будете платить я буду вам делать охрану а вы мне за это будете платить и вот это вот привлекало легкий заработок своим положением своей силы где не надо работать я вот хотел стать одним из них я на тот момент думал быть таким смотрел Слушали мы э, таких вот э, ребят, которые освободились вместо лишения свободы, да, они там сидели все в наколках, рассказывали, что каждая наколка обозначает, все вот эти иерархии, то тоже хотелось занять какое-то положение, там сидеть, чтобы тебе все приносили. индивидуальные беседы сюда отбрасываем то, что было до осуждения. Я же не прокурор, не милиционер. Люди сюда приехали отбывать наказание, и мы должны с ними работать. Я не смотрю личные дела, когда с ними работаю. Личные дела я уже смотрю, когда наступают какие-то закон... предусмотренные законом льготы там и все остальное. Я когда с человеком общаюсь, я даже не интересуюсь, за что он отбывает наказание. Мне достаточно с ним пообщаться и понять, как надо с ним общаться, кто он. И когда тот осужденный, которого мы считаем социально неадаптированным в нашем обществе, когда к нему найти индивидуальный подход когда дать ему чистую одежду, когда его просто может даже иногда заставить сходить в душ, а потом еще привлечь к религиозной какой-то организации, поверьте мне, он сразу меняется. Потому что он все-таки одинок. Из-за того он таким и стал, потому что родители, в, которой, в семье, в которой он воспитывался, они ему не дали то, что он хотел. Он смотрел на, на тех родителей, пьяницы и то общество, в котором там он жил, тоже такие же и друзья были что он ну пришел в квартиру, там все грязное, там родители пьяные. Понятно, что в 18 он совершил там какое-то преступление, потом повторно. А так разобраться, что он совершил. Бывает и мог бы и не отбывать наказание. А все из-за того, что он наверное, в том обществе воспитывался и он другого не видел. А когда ему другое показать, у него будет чем сравнить. Он тогда будет понимать, что не все же плохое в этом мире. Есть же положительные моменты, куда надо стремиться. Есть и люди, которые могут помогать. делала три разных человека и в разное время. Я уже сейчас думаю, что его время остановился. Делание наколок это тоже своего рода зависимость. Я общался с одним из людей, который мне колол эту наколку, татуировку, а он весь такой синий, весь в наколках. И он говорит, я вот э, это говорит, не могу листать каталог с татуировками. Я говорит, начинаю листать, листать, листать. Хоп, я увидел что-то, и мне понравилось. Я начинаю уже на своем теле искать, где бы его наколоть. То есть я я понимал, что когда мне кололи эту наколку, я я уже уже думал, где я наколю новые. Это связано с зоной. все в этом году еще доделаем где только можно все штрафные изоляторы все дисциплинарные помещения камерного типа все полностью переделать все в светлых тонах коридоры сейчас 116 колонии в коридоре красную плитку ложат стены светло-бежевые осужденный попадал не понимал это ли он в гостиницу попал либо это дисциплинарный изолятор человек должен видеть после того негатива в какой он в семье воспитывался когда он видел черные стены и грязную посуду там и постоянно не было у него там еды, как когда он воспитывался. И родители пьяные. Но это есть, никуда мы от этого не денемся. И когда он здесь видит, что даже находясь в местах лишения свободы, у него есть совсем другое отношение и совсем другие те же бытовые условия. Многие выходят на свободу, они тоже сами хотят себе это строить. со временем я просто понял я понял то что либо как бы нас заканчивать с этой жизнью либо ее э, менять потому что я понял что либо смерть либо жизнь Це той, який потрапив у безвихідне становище і близький до загибелі, який морально опустився занапастив себе, безповоротно втрачений. Так пояснює словник: хто є пропащим в людських очах, а хто насправді може виявитися пропащим? Мы не можем этого знать бывает человек пропащий тот который мы думаем что он ого какой на самом деле он пропащий а может быть тот который лежит в луже пьяный на самом деле потом мы встретим его на небесах это, это мы наверное не можем знать кто что пропащи из нас. <laughs> На самом деле, я думаю, нет такого критерия. Наверное, такой критерий есть в человеческом мирском понимании. Надо индивидуально подходить к каждому человеку. Я многих людей знаю, у которых по три, по четыре судимости. Я вот с ними даже в городе встречаюсь. Он с, э, после третьей судимости он вышел и э, наладил свою жизнь, э, завел семью, работа у него прекрасная. И многие сюда приходят. Говорит, Виталий Николаевич, пойдемте посмотрите, где я работаю. И он, ему как-то хочется показать, что он стал на путь исправления и что у него в жизни все получается. Многих таких знаю людей вроде бы казалось на то время, у него ничего не будет, но это не так глубоко. Он поменял свое сознание и совершенно по-другому себя здесь и, и в жизни ведет. Кто, как не мы, можем их сравнить, положительные и отрицательные стороны. А все в жизни ж познается в сравнении. Мы их видели отрицательную сторону, что-то в них вкладывали, и потом видим, что с него получилось. Поэтому им самим хочется это сделать, показать. И когда такие люди обращаются, мы всегда идем им навстречу. Есть приглашение, придите, посмотрите. Можем и на дому отведать их, посмотреть семью. И у него какое-то такое желание жить появляется дальше, что его признали не только как осужденного, который отбывал наказание, а как личность, которая живет уже в нормальном обществе и точно на таких же правах, как и мы, неограниченно и в свободе, и в своих правах, и во всем остальном. Юрма колонія це місце, обнесене колючим дротом, під постійною охороною і наглядом, зі своїми правилами і розпорядком, місце обмеження свободи тих, хто скоїли злочини, і в той же час це місце, де цю свободу можна здобути. Город – це місце, коли чоловік може подумати, а не на опасна я путі. это то место, когда вот человек бежит, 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 бежит по жизни, бежит, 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 ничего не думая, бежит, как я когда-то бежал. Бежит, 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 а потом хоба, и он уже думает, как же я тут очутился. А вот это это место, где человек может подумать. Но, к сожалению, не всегда человек может именно правильно подумать, потому что все-таки тюрьма это еще место в плохом смысле этого слова, когда человек начинает думать, думать, и он надумает себе такого, что потом становится еще хуже. В нашем мире идет борьба зла и добра и борьба за наши души, за наши сердца. Человек очутился в тюрьме где он может подумать. Есть определенный порядок, распорядок дня, который присутствует в каждом учреждении. По криминально-исполнительному кодексу осужденные имеют право трудиться. Поэтому те, кто желает трудиться, те, у которых есть иски, мы их устраиваем в учреждение на работы, и они зарабатывают заработную плату и могут за эти деньги проводить отоваривание в местах лишения свободы. Также могут пересылать эти деньги своим родственникам, помогать. На свое усмотрение распоряжаются ими. После обеда у них есть свободное время, и это время для воспитательной работы. На сегодняшний день в каждом отделении есть комнаты воспитательной работы, есть клуб. При учреждениях есть школа, есть ПТУ, осужденный практически целый день занят. Есть два пути, да. Человек попадая в тюрьму, может еще больше у в, в своих, знаете, злых делах укорениться, и когда выйти на свободу, то есть еще с большей силой. Как бы делать нехорошие дела. А можешь наоборот осознать свою жизнь и выйти на свободу совершенно новым человеком. Поэтому и у меня были два пути. Тогда я хотел сесть в тюрьму для того, чтобы стать профессионалом возможно, такого криминального мира. А теперь у меня желание в тюрьму для того, чтобы людям рассказать, что есть как раз другая путь. И отсюда, с этой колючей проволоки, с этих стен, есть второй путь есть путь, ведущий ко Христу. Теперь у меня другая мотивация. Сергею колонию таки потрапил. Але не в статусі засудженого, а людини, яка добровільно йде за колючий дріт, що трапилося в його житті, що змінило мотивацію хлопця, який з юності прагнув стати бандитом, і цим шляхом ішов. Про це у наступній частині фільму «Непропащий син.